Пьет коровка второе ведро. Да? Жарко очень. Жарко. Жарко. Да, сейчас коровка и третья, наверное, выпьет, правда? Третья. Да, и третья выпьет. Жарко очень, коровка хочет пить. Да? Третья. Ура! Будем еще нести водичку? Еще водичку. Еще понесем водичку. Водичка нагрелась. Где нагрелась? А, это она брызнула просто. Это теплое. Что там? Что? Стреляет? Ну, это потому, что шлангу здесь передавлено. Немножко шланг передавился, поэтому оно там стреляет. Да? Вот так. Видишь? Что-то он тут расплющился, не хочет поправляться, да? Вот такая жара. 33 хвостиком. И это у нас 11 часов утра еще только. Наверное, днем еще чуть-чуть жарче будет. Сегодня жаркое, выходные. Настоящие уже летние выходные. Что ты там делаешь, Маргарита? Опять с водичкой шарик? Так он же лопнет. Как будто футбол. Как будто. У меня просто нормальная фантазия, для чего она, кажется, нет. Не придумала? Скажи, воду налила, зачем не придумала? Да. Так, а Лера тут у нас поливает все крыльцо. А, все, давай, ведерко. Сейчас я выключаю кран. Вот так, все. Все, понесем еще коровке воду. Помогать будешь маме, да? Вот так, помогает Лера маме. Это Алексис, как тяжелый. Да? Чтобы нести. Осторожно, осторожно, Лера, осторожно, осторожно. Ой, что там? Шарик. Шарик, несешь с мамой, да? Вот так Лера с мамой несет водичку коровки. Да? Вот так. Тяжело нести? Нет, ну тебе не тяжело, конечно. Чего ж тебе тяжело-то будет? Приклеилась к ведру. Вот. Привет, корова. Вот тебе ведро. Опа-па-па-па. Ох ты. Какое оно тяжелое. Ну, иди допивай. Будешь пить? Ой, кажется, на соль лежит. Ох. Да, соль она лежит. Ну, иди пей водичку. Иди скорей. Иди, маленькая, иди. Иди, коровка. Соли полизала, водички запила. Ну, ты как собака язычком. Ну, корова, кто так пьет? Ты же не собака. Ну, пей нормально. Так, у тебя больше разливается. Плюхаешь. Все, ты напилась два ведра только. И все. Просто соль запила. Хорошая моя коровка моя. Умничка моя. Хорошая. Вот такой у тебя носик, да? Ага, решила попить по-настоящему. Хорошая коровка. Все, напилась? Ну, давай заберу ведро. Так, слюни твои сполосну. Кто меня обслюнявил? Еще хочешь обслюнявить, да? Вот ты пятачок. Все, коровка. Сейчас травки тебе привезут, да? Да, косят вот так травку по всей деревне. Да? И коровка кушает. Она топить решила все-таки. Мухи лезут, коровки мои. Хорошая моя, хорошая. Все, попила? Ну, пока, коровка. И всем пока. Вот так она еще тряхнулась.
и зевнула на прощание.